Валерий Брюсов, умирающий костер, бушует вьюга и взметает. Вихрь над слабеющим костром. Холодный снег давно не тает, ложась вокруг огня кольцом. Но мы, прикованные взглядом, в последней черной головне, на ложе смерти никнем рядом, как в нежном и счастливом сне. Пусть молкнут зовы без ответа, пусть торжествует ночь и лед. Во сне мы помним праздник света, да искры, безумный хоровод. Ликует вьюга, давит тупо, на грудь фатой серебра, и к утру будем мы два трупа у заметенного костра.